Итак, всем привет, с вами Серега, а также Анастасия. И сейчас мы с вами расскажем, как мы сделали камин, как закрепили верхнюю крышку, также как у меня проходит труба. Труба, сразу я еще в тех видео говорил, то, что она у меня проходит горизонтально через стену и выходит на улицу. Но это в дальнейшем. Так, а сейчас я объясню. Значится, при кладке использовалась глина шамотная. То есть шовчики я уже показывал, как я их затирал. То есть вот эти вот швы. Все это было показано в других видео. Значит, немножко пояснения. Внутри, как я крепил кирпичную кладку. Объясняю. Значит, через каждые два ряда, то есть начиная вот с четвертого ряда, то есть у меня шла проволока, столистая проволока. Она была перекрещивалась вот таким вот образом и заходила в кладку и, естественно, цеплялась к самому камину. Промежуток между кладкой кирпичной и самим камином у меня около 2 сантиметров. То есть больше смысла я не видел делать. Значит, дальше поговорим о верхней крышке, потому что кладка кирпичная — это кладка. Тут несколько вопросов было по поводу того, как закрепить верхнюю крышку, чтобы она не проваливалась и так далее и тому подобное. Значит, что я сделал? Верхние кирпичи, когда выставил, естественно, они были выше самого... так, да. Вот эти вот кирпичи были выше самого камина. То есть вот она у меня идет планка последняя. Что я дальше сделал? То есть, если приподнять вот эти вот решетки, естественно, у меня здесь промежуток. Вот. По центру я установил тоже несколько кирпичей. Дальше здесь по краю, то есть около стены, идут также кирпичи. Вот. Все это выравнивалось по уровню. И в дальнейшем, как я ее приклеивал? Я взял плиточный клей ЕК 4000, намазал, положил. Так, крышка у меня сама сделана из ГВЛ. Ну, ее тут сейчас особо не видно, так как я ее замазал. Так, она сделана из ГВЛ, так как ГВЛ является огнеупорным, но все-таки материалом. Вот, придавил ее кирпичами. Высыхала она у меня буквально, ну, наверное, сутки. В дальнейшем, что? Она у меня высохла. Я положил сверху плитку. Вырезал под решетки. Так сказать, слуховые окна, чтобы через них тоже тепло очень хорошо выходит. Ну, в общем-то, тут как-то так. То есть особо сложного ничего нету. Вопросы основные были, как я еще закрепил снаружи трубу. И сейчас мы пойдем, и я вам объясню и покажу, как я крепил трубу. Ну, надеюсь, всем будет все понятно. А вот это наша труба. Итак, дальше я показываю, как было сделано труба наша, как я ее крепил. То есть верхний крепеж, его видно. Так, Артем, покажи прям вот сбоку. То, что вот там на хомутах все полностью находится. Так как хомуты, они немного большие, естественно, я использовал резинку. Вырезал. То есть с резинкой она встала очень плотно. Так, а сейчас объясню и покажу. Значится, труба, вот она выходит у меня от камина. Труба сама пошла. Здесь, как я крепил, то есть кирпичную кладку, естественно, я делал со штырями полностью. Монтировал так, чтобы в дальнейшем она у меня не опускалась. Под трубу, значит, что здесь? Вот идет основная кирпичная кладка. Дальше идут
вот такого вот диаметра 16 или 18 арматура, я уже просто не помню. Вот именно вот этой вот с обоих сторон, чтобы особо, то есть у меня нагрузки такой все равно не было. То есть, потому что как таковая труба все равно давит. Вот. И здесь поэтому я сделал такие вот арматурины. Потом, естественно, все это я заштукатурил, отштукатурил. Вот. Первый год, когда я это все смонтировал, все это делал без резинок. У меня, естественно, труба немножко опустилась. Чтобы ее поднять, я использовал, конечно, домкрат. То есть вот эту вот крышку, которая есть, я ее убирал. Сюда подставлял брусок, домкратил, поднимал. То есть она у меня опустилась буквально на 3 сантиметра. Вот, я ее поднял. Дополнительно еще поставил сюда арматуру. Тоже там уже сейчас затрудняюсь. То ли 16, то ли 18, как я и говорил. Дальше закрепил все это на резинке. Все хомуты поставил. Сейчас у меня ничего не опускается. Вот. Сейчас ничего не опускается и функционирует. Все замечательно. Все работает. Кирпичная кладка, естественно, тоже. Сейчас она не проседает, не оседает, так как она у меня засверлена, просверлена. Тоже проармировано, все в стену. В дальнейшем, естественно, я все это хочу обложить декоративным камнем. Вот. Ну, какие-то вопросы будут, спрашивайте, пишите. На все вопросы отвечу. Вот. С вами был Сергей. Анастасия у нас уже куда-то убежала. Наш оператор Артем. Вот. А в следующем видео я хочу вам рассказать, как я сделал сам откосы. Естественно, покажу наглядно. Тем, покажи. Вот. Покажу наглядно, как штукатурить, как правильно их монтировать. То есть все. Всем спасибо. Всем пока. С вами был Сергей.